Экстренные службы КОМИ показали высокий уровень подготовки. Соревнования профессионального мастерства среди медиков, спасателей и сотрудников полиции прошли в эти выходные. 15 команд из разных районов республики состязались и в теории, и в практике. Учения оказались крайне правдоподобными. Один из фельдшеров получил настоящую травму, а машина скорой помощи отказалась заводиться в самый ответственный момент. За ходом событий наблюдала и Александра Головина. Построение, речевки, плакаты. Каждая команда, а в этот раз их было 1,5 десятка, подготовила свою визитную карточку. По зову сердца, по долгу службы. С ответственностью к приветствию подошли пожарные. С юмором медики. Вода – девиз не наш. Нам ближе этиловый спирт. Обойди хоть всю планету, лучше пульса в мире нету. Я так думаю, что победят все, потому что главное участие, а не победа. Дружба. Главное дружба. Да. Мы все равно все сотрудники неотложной помощи, и мы участвуем всегда вместе, помогаем друг другу вместе. Так что будут все победители. У нас растет год от года количество участников. В этом году уже 15 команд. И очень отрадно, что в этом участвуют наши центральные районные больницы, потому что действительно в условиях кадрового дефицита трудно оторвать бригаду. Но тем не менее я абсолютно уверен, что это полезно, в первую очередь для качества оказания медицинской помощи. Все задания разделили на теорию и практику. Водители сдавали ПДД, фельдшера – основы медпомощи. В это время остальные работали в максимально приближенных к реальным условиях. По легенде, у пострадавших травма позвоночника, перелом голени и сильнейшее кровотечение. За медиками диагноз и вся необходимая помощь. В роли больных – студенты Сыктывкарского медколледжа. Мы участвуем 5-й раз. Команда у нас называется «Кайгородок». В этот раз привезли нового фельдшера поучаствовать, показать. Соревнования нам нравятся тем, что очень хорошая практика. На ДТП все вот эти нюансы можно отработать. Еще одно испытание – транспортировка пострадавшего по пересеченной местности. Вес манекена, по словам участников, почти 70 килограммов. На носилках одной из команд даже не выдержали крепления, которые должны были удержать больного. Все сборные прошли сердечно-легочную реанимацию. Отдельным этапом стали соревнования водителей скорых. Среди участников в этот раз были и победители прошлого года – команда Центра медицины катастроф. Сборная представляла наш регион в Перми на международных состязаниях, где заняла 11-е место. Меня привлекла благородность этой профессии. Приятно оказывать людям помощь. Я 10 лет работал фельдшером скорой помощи, 5 лет из них я работал фельдшером реанимационной бригады. Я побывал практически во всех ситуациях, когда человеку реально угрожает что-либо его жизни. Лидеры прошлого года в этот раз взяли серебро. Тройку лучших замкнула бригада из Усть-Выми. Ну а первое место за сыктывкарской командой скорой помощи. Александра Головина, Павел Люлянмин, телеканал Юрган, Сыктывкар.